Более 9 тысяч преступлений за 9 месяцев. Эти цифры меньше, чем за аналогичный период прошлого года, но все равно показатели не оптимистичные. Наибольший рост наблюдается в Аллайховском, Оленёкском районах, где уровень преступности увеличился в 2 раза. Рост количества зарегистрированных преступлений наблюдается у нас на территории 9 городов и районов, в том числе в городе Якутске на 10,8%, в Оленёкском на 60%, в Мирном на 23,2% и в ряде других районов. Не изменилось количество тяжких и особо тяжких преступлений. За 9 месяцев у нас зарегистрировано 1708 преступлений данной категории. Они уже все, мы не успели. Видеокадры пьяных драк в социальных сетях появляются с пугающей частотой. Сцены жестокого избиения, грабежи средь бела дня. Причиной этому служит алкоголь. Всего в республике в состоянии алкогольного опьянения совершено более 3000 преступлений. Наука сабриологии говорит о том, что чем севернее регион, страна, республика, тем больнее бьет алкоголь и по преступности, и по всем показателям, и демография, и социальная политика, везде. Поэтому тут удивляться не стоит, уровень алкоголизации очень высок. Поэтому я хочу сказать, что вот в последнее время все время обсуждается о росте пьяной преступности. Но это же наркотик. Специалистов настораживает тенденция увеличения правонарушений, совершенных женщинами. На их долю приходится более 800 уголовно наказуемых деяний. Сейчас продолжается следствие в отношении женщины, которая в ходе застолья выбросила 5-летнего ребенка из окна 2-го этажа. По словам специалистов, росту преступлений, совершенных в состоянии алкогольного опьянения, предшествовало закрытие вытрезвителей в 2011 году. По данным Генеральной прокуратуры Российской Федерации, Якутия вошла в тройку регионов страны с наибольшим количеством так называемого пьяного криминала. Владимир Судулов, Иларион Федоров, Тимур Ширыжик, Вести, Якутск.